доказательство вчерашнего дня синим стекла. Что делать, если встал в 6 утра? Ветка жасмина не может дать корни мне. Помнишь, ты обещала вчера? Я не вижу их, я смотрю вокруг. Я хотел бы услышать стук их сердец. Я хотел бы проверить крепкость их рук. Что они смогут сделать со словом «конец»? Если стена будет падать, кто подставит ладонь? Кто заменит тех, кто смертельно устал? У кого хватит сил поддерживать этот огонь? Кто сможет стать на место того, кто упал? Глядя вперед, я вижу, кто-то упал. Кто они, может быть, он, может быть, ты? В ком проснется то, что нужно нам? Где их дом, где? Здесь или там? Кто может смотреть